Давайте. А кто увидит нас, то сразу ах! Нет. Давайте все вместе. Обалдеть! Начнем! А сейчас немного правды о жизни КВНщиков в семье. Дорогая, у меня сегодня репетиция. Я пойду? Конечно, иди. А ты не обижаешься? Нет, все нормально. Ты правда не сердишься? Не сержусь, иди. А тебе не будет без меня скучно? Я найду чем заняться, я посмотрю ток-шоу, я с детьми поиграюсь, маме позвоню твоей. Маме-то зачем? Ну что, все в себе держать. Ой, прости, пожалуйста, я вообще что-то меня перемкнула, я не то хотел сказать, все нормально, иди. Димочка, не уходи, пожалуйста, останься. Что ты вернулся? Все нормально, пошел, иди, ты ж мужик. Давай я все отменю. Ну как же можно все отменить? Ты же своими гениальными пальчиками шнурочки уже завязал, тебе же это важно. У тебя репетиция ж репетиция, а жена в очередной раз посидит дома. Ой, прости, что-то я несу вообще, вчерашние огурцы виноваты. Огурцы, это не я, все, нормально. Это все не я, это все нормально. Морду тебе набить, господи, прости. Это не я, это она, все, иди. Вот только опусти ногу. Это будет последний шаг в жизни. В нашей с тобой, Димочка, жизни последний шаг. Мне уже никуда не надо. Жестоко. 10 лет. Холоднокровный убийца. Скрывался под недоношенной внешностью. Как ты там? Инженер-гидравлик. Инженера-гидравлика. Я пошла на кухню. Зачем? Ну как же, нужно к твоему возвращению хорошенько наточить сковород. Дорогая, не начинай. Я именно начинаю, Димочка. Тебе можно, мне нет, я тебе сейчас сделаю. Мы начинаем КВН-чат. А кто видит нас, тот сразу ахнет. Это еще почему? Ну как же, два симпотных мальчика. Две зачетные девочки. Просто идиллия. Дима, у тебя, кажется, сердце болело. Нет, прошло давно. Значит, не за тобой. Женщина, вам чего? Вот директива. Я выступаю с вами, Лидия. Браво! Оркестр на Титанике. Доигрались. Вы знаете, это абсолютно невозможно. Почему? Ну, как вам объяснить? Возрастное несоответствие. А вы мухло, человой молодак. Ой, а вы хамло, молодой человек. Вот видите, когда вы подходите, у вас и память плохая. Да я всего Пушкина наизусть помню. Да вы даже не его маленький помните. Поймите, не обижайтесь, но нам не нужны люди в команду. Да я готова сыграть даже собаку. Вон. Нет! А ты посмотри, а? Все это, Саш, как-то неправильно. Ангелина, не нужно делать в жизни только то, что правильно. Ты, как закомплексованная невеста в брачную ночь, нашел время выпендриваться. Так это вы не понимаете. Ведь Лидия в нашу команду, как слово параллелепипед в кроссворде в ответ из 3 букв. Что? Что чё? Не вписывается. Дайте мне шанс. Возьмите. Миниатюра попка-дурак. Зеленый попугай. Девушка с попугаем, какая у вас красивая попка. Дурак! Ништяк! Нет! Какой ништяк? Какой ништяк? Что это такое вообще? Я даже побоюсь спросить, каким местом эта миниатюра была придумана. Не надо отвечать. Что вам надо? Зачем вам КВН вообще? Я просто хочу, чтобы обо мне все услышали. Ну так потеряйтесь на вокзале. Все услышат.
Чё? Так, прекратить сопли. Есть. Не есть, а просто прекратить. Давайте кубик Рубика. В смысле? Соберитесь. Аня, объявляй финальный номер. Все хорошо, что хорошо кончается. КВНчик в семье, часть вторая. Возвращение. Дорогая, я вернулся. Супер. А ты на часы смотрел, ты знаешь, который день? 11 минут. Понедельник. Нет, Вторник. не смешно. Послезавтра. Я поняла, тебе КВН важнее, я набираю детей и ухожу от тебя. Да ты с ума сошла. Я же люблю тебя и только тебя. Правда? Только одну тебя. Хочешь? Больше никакого КВН. Только ты и я. И дети, И дети. и мама. И мама. Ну, конечно же. Нет. Пусть будет все это и КВН. Я ж понимаю, тебе это важно. Ты у меня самое-самое. Ну что ж, отметим в ресторан. Спальню. Пойдем, покажешь мне визитку. А капитанский будет? Конечно, будет капитанский. Увидим, как ты справишься с музыкальным домашним заданием. Разминка будет? Конечно, будет. Ведь это же самый главный. Это основа всего. Это главный конкурс в КВН. И жюри оценит его особенно строго. Там будет кто-то еще? Зачем нам третий? Ну, ты же КВНщик, придумай что-нибудь. Стэм! Да! Иди готовься. Мама, готовь шестерки. Мы начинаем КВН. Тема приветствия, а кто увидит нас, тот сразу ахнет. Увидели? Ахайте! Спасибо. Команда КВН «Северный ветер». Город Хайфа. Ваши аплодисменты.